Всем привет! Вот у нас Mitsubishi Outlander. Недавно он посетил официального дилера по отзывной кампании по замене тормозных суппортов. Вот я не вижу, что он как бы стоит новый. Но суть проблемы в чем? То есть папа сказал, что гремят тормоза. Вот полез сюда, значит, разбираю. Вот тут наглядно видно. Вот эта резинка, видите, как стоит? Верхний стоял точно так же. Вот так у нас работает в Саратове официальный сервис. Вот эта резинка, она заправляется, вот эта часть, она заправляется туда вовнутрь. Вот. А после этого, только после этого в нее вставляется направляющий. До этого нам делали на станции и то же самое. Поэтому, ребята, тот, кто ремонтирует автомобили, читайте, пожалуйста, техническую документацию и как это правильно делается. Вот эта резинка заправляется вовнутрь. Достал второй направляющий. Видно тоже, что резинка не сидела на месте. Да, вот она как должна. Видите, вот она села. И потом в нее вставляется направляющий. И тогда греметь суппорта не будут. И правильно она должна стоять именно так, а не просто прикасаться сверху. Еще, ребята, вот такой момент. Смотрите, значит, стал ставить, одел резинку. Так вставляю, не пойму, лезет обратно. Думаю, в чем проблема. Достаю, видите, резиночка на конце. Вот, резиночка. Черная, не знаю как. Ну, видно вам, не видно. Потом смотрю документацию. А у нас резинка это стоит сверху. Вы видите, вот, направляющий на конце с резинкой. А он у нас где стоит? Снизу. Может быть, я, конечно, что-то не понимаю, но это вот официальный саратовский сервис Mitsubishi, пожалуйста. Но я думаю, что станция не сильно отличается. В собранном виде это выглядит вот так примерно. Чуть-чуть вот тут, конечно, надо топорщиться. Несколько раз снимал, ставил. Сама может быть резинка. Посмотрим, поездит. Если будет выдавливать, значит, у нас есть комплект новый. В магазине сказали ставить только оригинал, потому что больше чем на год не хватает всех заменителей. Вот. Но оригинальный ходит там по 200 с лишним тысяч. И все как бы нормально. Так что будем посмотреть. В общем, вот вторая сторона, видно, да? Новый суппорт стоит. Вот одна резинка стоит как положено, а вторая резинка, видите, да? Это вот официальный сервис Mitsubishi, повторюсь. Это работы по гарантии по отзывной компании. Вот, видимо, опять, да? Все к той же теме. У нас где стоит резиночка? На верхнем направляющем. Вот я снял. Где у нас резиночка стоит? На нижнем. Сейчас все поменяем, поставим как положено, соберем и будем ездить. Плюс вот видите, заметил такую особенность. Уж не знаю, ключом они порвали, когда ставили, что, потому что резинка видно, что новая, но уже порванная. Благо у нас резинки новые есть. Сейчас мы это все исправим. Вот новая резинка у нас, вот так вот она выглядит. Сейчас мы ее вставим, и вот внутри ходит как раз направляющий и не дает греметь суппортам. Видите, то есть она туда углубляется, еще раз повторюсь, вставляется туда до конца и вот так вот держится. Сейчас я ее вставлю. А была вот так просто, вот. Разница понятна, да? Вставляется, в принципе, она легко. Вот, все. Вот она на месте, видите? И вот она держится. И в нее уже вставляется направляющий. Ничего сложного здесь нет. Вот так это все выглядит теперь. Все на месте, все стоит, видите? Резиночка целая была. Вот эту пришлось поменять на новую. Повторюсь, покупаем только оригинальные, если хотите, чтобы ходил долго.
Вот таким был сегодняшний наш выпуск. Ребята, повторюсь еще раз, внимательно читайте либо техническую документацию, либо смотрите ролики в YouTube, несколько штук, как люди уже это делали. Потому что, к сожалению, сервис в нашем городе, по крайней мере, очень сильно страдает. Вот. У меня на автомобиле положили, например, мотор на станции, сказали, что это не их вина. Пришлось менять мотор, так что это мелочи. Хотя это официальный сервис. Мне этот мотор положили на станции, которые говорят, что они лучшие в городе. Оказалось, что нет. Видите, и официальный сервис также, к сожалению, страдает качеством. Поэтому, что я могу сказать? Учитесь, и вы будете специалистами в своей сфере. Еще маленькая ремарочка. Вот часто вижу на станциях, как затягивают колеса. Вот так берут и по кругу крутят. Это неправильно. То есть крутится, затягивается крест-накрест. Так. Ну и, соответственно, если хотите еще раз протянуть, опять через один. Всем пока.